Ты будешь работать в лондонском отделении. Слышишь, Габриэль, поживешь у дедушки, пока я в Лондоне? Сначала ты хочешь меня бросить, и теперь будешь мучить этими двумя? Знаешь, как можно все исправить? Слышал о Купидоне? О ком? Он бог любви. Найди женщину, которую полюбит твой хозяин, и он не захочет уезжать. Это программа «Стрела Купидона». Сегодня мы поговорим о том, как найти ту самую женщину и заставить ее вас влюбиться. Ты ведь знаешь, что от этого плавятся мозги. Помолчи, Джерри, это важно. А, привет, щеночек. Ты встретишься с Эриком. Отдай мой купальник. Если сейчас же его не вернете, я позвоню в полицию и в приют для животных. Не надо этого делать. Не будьте привередливыми. Девушки, девушки, я чую девушек. Гейб, нельзя так делать, особенно с монашками. Кажется, его зовут Гейб. Откуда ты знаешь? Его хозяин все время на него кричит. Кажется, мы знакомы. Я пес Купидон, и ты должна влюбиться в моего хозяина. Ладно, я знаю, ты где-то здесь. Мне нужен твой совет. Цветы. Операция «Цветы» для Сары началась. Так, приятель, что происходит? Сначала она получает от тебя цветы, которые ты не дарил. Что я подарил тебе на этот раз? Вот это дурачок. Кто-то меня подставил. А в чем проблема? Тебя же не подставили как преступника, из тебя сделали Казанову. Поехали со мной в Лондон. У меня двое детей, я не могу сорваться и бросить их. Работа в Лондоне очень для меня важна. Знаешь что? Пиши свою дурацкую статью и можешь хоть до конца жизни пить чай с булочками. Брайан Краузе. Хватит с меня женщин. Боти Близ. Отношения бывают запутанными. Кому ты рассказываешь? Линдон Эшби. Серьезные отношения против нашей природы. Майкл Вудс. Идеально. Барбара Ниван. Жизнь вообще несправедлива, Эрик. Эшли Джонс. Будем выходить за рамки привычного. Ральф Уэйт. Она приходила ко мне после школы. Хотела послушать мои истории. Я помешаю ему улететь в Лондон. Гейб! Он очень болен. Звони в 911. Я не могу туда звонить, из-за собаки меня арестуют. Есть! Операция «Пес Купидон» имеет успех. Мне нужно ей кое-что сказать. Возьми трубку, мам! Возьми трубку! Возьми трубку! Ради бога, возьми трубку! Я пес Купидон. Пес Купидон.